Пристрасті навколо захоплених їдалень ветеран не втихають. Нагадаємо, 8 листопада ввечері група невідомих пристойно одягнутих молодих людей, пообідавши в їдальні ветеран 4 на Варнінській 15, показали керівництву їдальні судове рішення і виставили його на вулицю. Не збентежили їх і те, що в їдальні повинен був проходити поминальний обід. Слід зазначити, що міліція у події принципово не втручалася. 10 листопада, після полудня біля місця битви представників нових господарів фірми Варіон і малозабезпечених пенсіонерів було вельми людно. Серед бабусь, які вчора в багнет зустріли нове керівництво, були люди і явно не схожі на знедолених. Она как мать нам родна, кормить, хорошо кормить, чистота, порядок цьому. Ні, не до такої чоловіки. Їм ні вгоду, їм не мішки, дені, мішки всьому наш ж, ні ж не ні сі откуди і чого. А вот ці жулики прийшли, значит, они хорошие. хороші. Це не каша, це помой, це вода одна. Я взяла вілка, на вилка не кушається. Там одна вода, вона не ситна. Вона розварена вся и з водою. А їм далі вже без води, на горкой. а в нас вона расплылась. Вилка я не могла й кушати ложкой. В нової адміністрації день розпочався вкрай важко, але у майбутнє вона дивиться з оптимізмом. Сегодня дали список на 160 человек. Отпустили мы, посчитали по тетелям 250 обедов. Значит, кто-то взял лишнее, кто-то был с улицы, не учтенный, не по спискам. Но мы решили всех накормить, чтобы снять вот это напряжение, которое здесь существует. День прошел очень тяжело, но у нас благодарность, благодарность выразили человек 12-14. Просто сказали спасибо. Мы очень довольны. Остальные молчали. Ну кто то меня поругал? Ну это первый день. Они еще помнят Любовь Михайловну, они, ну как, считают предательством, если они скажут, что все хорошо. Вы знаете, это все переменится. Если від от событий, может що что идет обычный рабочий процесс. Бентежила только отсутствие вывески «ветеран» и скромные листочки на окнах с названием «новых господарів. Роздавали їжу, проводился облик выданных обедов. Власне из новых деталей интерьера в їдальні не усміхнені молодые люди, що пришли з новой господинею. Я охрану наняла до 31 декабря. Я не знаю, кто еще придет меня бить. Я не знаю, кто пойдет с улицы сюда. Я не могу оставить, чтобы кто-то, даже из малоимущих слепые и больные, пострадали из-за нескольких хулиганов. Клиенты экс ветеран-4» не имеют иллюзий, еще до перспектив данного помещения. Это точно, это рейдерский захват. Это кто-то из местной, местного руководства положил ладь на это помещение, чтобы его сделать доходным. То ли сделает ресторан, то ли аптеку, то ли какую-забегаловку. Но это делается ради денег, против народа. Я не знаю, это будет долго, это столовы существовать. Они что-то придумают. Им надо денег не верю, что это столовая вообще будет существовать. А если будет, так по-моему, что люди сами все разлетятся. Одесские оппозиционные политики, в свою очередь, наполягают на необходимости оценки подій с боку правоохранительных органов. Так само они висловлюють побоювання. Гуманизму новых орендарів надолго может не вистачити. Я боюсь этого, что если вот внимание средств массовой информации, общественности к этому вопросу упадет, то пройдет какое-то время, ветеранов покормят, а потом скажут все. Здесь закончилось уже питання. Такої к сожалення теж возможна. Побоювання політика, мабуть, не безпідставні, але є ще й інша сторона медалі. Варіон дійсно може продовжувати справу фонду ветеран, але з іншою, більш прагматичною метою. Отже, нагодування незахищених людей можна непогано заробляти, виділяючи величезні кошти на добру, на перший погляд, справу з бюджету. Далі кошти можна відмити через соціальні їдальні, адже ніхто ніколи не проконтролює, скільки малозабезпечених тут харчується, і мільйони бюджетних гривень потечуть у чиїсь кишені. А Олікосін, Віра Кондратіва, Юрій Рух, телекомпанія Крук. Аби поговорити про ситуацію, яка склалася навколо їдалень, докладніше, ми запросили до нашої студії гостям директора благодійного фонду ветеран Віктора Станкевича. В Одесі сталася безпрецедентна і, на мій погляд, жахлива подія. Рейдерське захоплення їдальні ветеран, не дивлячись на те, що справа досить знаходиться у суді. Начиная с августовских месяцев пошла эпопея, связанная с системой столовых ветеран. На них наезжает. Причем наезжает очень некрасиво и очень нехорошо. По сути говоря, все попытки забрать столовые ветеран, лишить их возможности выполнять ту социальную программу, которую они выполняют, они противозаконны. Начиная с первого, когда госпожа китайская прислала нам предписание в течение месяца освободить три столовые, которые, вот, о которых идет речь. Так вот, эти столовые, которые написала госпожа китайская освободить, она не имела права этого писать, потому что давал разрешение на учреждение, на деятельность этих столовых, давал им право на аренду, на 25 лет аренды, давал городской совет, давал мэр, давал исполнительный комитет. Потом все эти функции передали Управлению социальной защиты Чтобы она заключила договор с благотворительным фондом ветеран Но делал это все Городской совет депутатский И э, мэр города И с исполком Когда нам предписали освободить помещения И когда нам предписали по, с, с, с помощью бумажек Освободить эти помещения Это есть грубейшее нарушение закона О, о, о использовании Арендных помещений То ли в коммунальной собственности То ли в государственной собственности, потому что речь идет о том, что расторжение договора может быть только в судебном порядке. Только в судебном порядке. Когда мы получили это письмо, мы, естественно, подали сразу же в суд. И в суде находится наше предписание с нашими адвокатами, и оно переносится с, с места на место. Не явились представители городского Совершенно да. верно. Поэтому перенесли. Сегодня наше дело находится в суде. Суд это дело до сих пор не рассматривал. В суде Приморского района по месту нахождения нашего городского совета и горисполкома, ну как автора, mm -hmm. и всех этих изменений. Так вот, и мы ждем решения, когда она должна состояться. <coughs> Что делает фирма Варион? Она подает документы в хозяйственный суд областной. И хозяйственный суд областной принимает их к рассмотрению и выносит ухвалу. Но ведь ухвала – это не решение суда. Оказывается, всего этого не надо было. Достаточно было этой ухвалы, чтобы прийти с большой бригадой, человек 20 сколько там было. И эти 20 человек или кто там еще, представители власти были какие-то, типа судебный исполнитель. Я не знаю, почему они там вообще оказались с этой ухвалой. Это мое понимание. Мне так объяснил наш адвокат, что это абсолютно незаконная я организация. Закон. И вот это все вместе взятое, Верочка, все это вместе взятое привело к тому, что, по сути говоря, произошло. Был рейдерский захват незаконный, наглый, беспардонный. Люди ворвались в помещение и... Там проходили поминки, угу. и они этих людей, причем Люди поминки... Речи не да, не да, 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 людей... Да. Кому выгодно, чтобы едальни ветеран припинили свои основания, вот так, чтобы стало ясно нашим телеглядачам? Вы знаете, я вам сейчас скажу, выгодно тем, кто хотят на этом наживаться, кто хотят на этом иметь побочные доходы, кто на этом хочет добивать свои карманы. Суть проста. Сегодня стоимость, официальная стоимость одного обеда стоит 14 гривен одного неебущего, одного обеда. И второе, вторая информация. Город сегодня кормит 2000 человек из бюджета по 14 гривен на каждого обедающего. Да? Так вот, добавлю к вам. Столовые ветераны, системы столовых ветеранов, да, кормят людей дополнительно еще 1000 за свой счет. То есть, суммарно город кормит 2000 бюджет из тысячу за счет того, что зарабатывает. Это идея, которая мной вложена была 20 лет назад: что зарабатывающая фирма получает зарплату, платит налоги, все коммунальные платежи, но все, что остается, не в карман к хозяину идет, угу, хозяин, а кормит да, наших они... неимущих. Вот какая главная цель была. И вот мы на сегодняшний день: 2000 кормит город, миллионы город с бюджетом, и 1000 кормит ветеран. Так простите, пожалуйста, то, что сегодня делает наша власть. Пытаясь отнять эти помещения, это есть преступление, потому что тысячи людей выкидываются на улицу. Милиция реагировала на пудии? Mm -hmm. Чего она стояла осторонь? Милиция стояла осторонь. Или, как говорится, она была в стороне. И когда я спрашивал, ребята, ну какой смысл от того, что вы здесь стоите? А мы здесь пришли наблюдать и сохранять общественный порядок. Если будет нарушать общественного порядка, мы вмешаемся серьезно. А почему же вы не мешаетесь в эту ситуацию? А почему мы должны вмешиваться, если у них на руках находится судебное решение? Они преподнесли как судебное решение, это ухвала судебная, угу. да? Они же не разбираются, они не специалисты. Там написано, что вот есть ухвала, вот подпись судей э, этого суда. Поэтому говорит, мы не имеем права вмешиваться. Кто с громадских деятелей, в политики в в ситуацию и сегодня может вам помочь? Приезжали разные представители, разные разных общественных организаций, покрутившись, они уезжали. Потому что стучали, пытались попасть, никого ничего не пускали. Все оказалось бесполезно. У меня последнее питание. Какие развитие ситуации вы ждете? Еще остались еды, которые пока работают. Я не есть руководитель банды, который приказал, и не взявший в руки оружие определенное, или там ножи, или мечи, или автоматы, и пошли защищать то дело, на которое их направил. Нет у меня этого. Я апеллирую к общественности, я, опери... я апеллирую к обществу, которое сегодня есть, к тем, кому мы помогали много лет. Я апеллирую к тем, кто, у кого совесть, нравственность стоит на высоком уровне. Кто понимает, что сегодня пытаться закрыть столовый ветеран – это преступление. Потому что благодаря этой вот политике, которую они проведут, забрав столовые, десятки, а может быть сотни людей до срока уйдут из жизни. Ребята, совесть у вас есть? Виктор Борисович, я дякую вам за ваши комментарии. И наш канал будет следовать уважно за подъемы, которые отбываются.